Не тот глуп, кто не знает, но тот, кто знать не хочет. Для дурака нет большей радости, чем найти еще большего дурака. Преуспевающий дурак – тяжкое бремя. Деньги никого не сделали дураком, они только выставляют дураков на показ. Услужливый дурак опаснее врага. Беседы с дураком полезны для самоутверждения и весьма пригодны для массажа самолюбия. Фонарь под глазом помогает лучше рассмотреть отсутствие интеллекта на лице. Дурак – это не отсутствие ума, это другой ум. Есть такие люди, которым просто хочется подойти и поинтересоваться, сложно ли без мозгов жить. Всю жизнь я страшно боюсь глупых, особенно баб. Никогда не знаешь, как с ними разговаривать, не скатываясь на их уровень. Окружи дурака лестью, и он возомнит себя гением. Умный человек иногда вынужден напиваться, чтобы проводить время с дураками. Сильно вредят дуракам те, кто их хвалит. Что за мир, сколько идиотов вокруг, как весело от них. Дураки умирают по пятницам, а кто же еще будет умирать тогда, когда впереди два выходных? После общения с некоторыми людьми у меня появляется ярко выраженный комплекс полноценности. Дурак, одетый скромно, выглядит умнее. Лучше у одного разумного и добродушного быть в любви и почтении, нежели у тысяч дураков. Только тупые люди ищут смысл во всем. Глупца можно узнать по двум приметам: он много говорит о вещах, для него бесполезных, и высказывается о том, про что его не спрашивают. Когда умный человек начинает фразу, мы не догадываемся, как он ее кончит. Когда фразу начинает дурак, конец мы знаем наверняка. Править трудно, поэтому умные с охотой припоручают эту обязанность дуракам, для них трудностей не существует. Невежда считает, что весь мир создан только ради него. Когда же вдруг с ним случается нечто противоположное его ожиданиям, он приходит к заключению, будто весь этот мир преисполнен зла. Настоящий дурак, классический, никогда не сомневается в своей гениальности. Дурак при деле только выделяет трудности и умножает усилия. Власть не развращает людей, но дураки, забравшиеся на вершину власти,
развращают власть. Глупец бежит в распахнутые двери, не ведая, что ждут его потери. Глупец не испытывает огорчения от скудости своего ума,